Ну, наша прес конференція присвячена в принципі, підсумкам олімпійського сезону, Олімпійського чотириріччя. І е, Наталка вперше після Олімпійських ігор публічно у нас в Черніцях. І на початку е, був такий задум і пропозиція. У нас є відео півфінального забігу. І разом з Іваном ми хотіли заакцентувати увагу, тому що навколо цього було багато розмов. Да? Тут, Ну, всі, звісно, що мріяли, і Наталка, напевно, теж <смеш>, бігти у фіналі другий раз на Олімпійських іграх, другий раз до півфіналу добралася. Там були, нарахували, там деякі фахівці десь п'ять штовханин, і одна дуже серйозна. Якщо можна, Наталка, допоможіть з Іваном, там е, е, запустіть це відео і зупиніться там, де е, ну, може трошки про представлення ми можемо пропустити, так? тому що ми знаємо трішечки можна вперед, напевно, да? І Іван Тарасович може розібратися, але да? якраз Наталка була там в кадрі. І добратися до того, Наталя, пам'ятаєш, де тебе штовхало на яких? Да, Мені здається, що... Я там, страшно, а, а що, це можна забути? Так. І, і, і спробуємо звернути увагу. Ти, ти говори, от, де там ключове було. Була <рес> на... О, от, отут, так? А, да? там вже Да, это было где-то на первые 220 метров было э, очень сильно, но ну, меня наступили на, на пятку, так. был сильный удар в икроножку, и я прям ну, чуть не упала. И, а бег был очень а, быстрый, и за счет ну, этого как бы, у меня уже, ну, это началь, просто начало бега, из-за этого еще были, естественно, силы, там все было классно, еще казалось, что все отлично. И по ходу бега великобританка девочка сзади она все время бежала сзади меня и она постоянно мне наступала то есть за весь бег это было где-то пять раз она мне наступила на шиповок но вот первый раз был сильный и вот сейчас на этой прямой на вот, где-то 300, 300 метров да? вот где-то на 250 метров она опять мне наступит сильно что я вот опять собьюсь, вот, вот тут ага. и вот ну это вот тоже очень много то есть Оно вроде как бы и не сильно было, но сил забрало много. И тут я еще, ну, силы были, все хорошо, все хорошо, то есть и за 120 метров до финиша, за счет того, что на первые 220 метров меня сильно ударили в икроножку, меня уже здесь на последней прямой спазмировало икроножку. Ну, и, и силы уже и закончились. То есть если было бы 700, 700 метров дистанции, то я бы выиграла. Ну, да, то есть все, все было бы нормально, меня бы хватило. А так, за счет того, что э, здесь вот этот забег у меня был очень трудный за счет того, что все восемь э, девчонок мы были как бы, все одинаково сильные по силам. И э, то есть кто больше толкнулся, э, кто больше потолкался, вот тот и свинишировал в конце, то есть я. Начало бега, если бы мы там начали на минуту, то это бы было бы нормально, можно было бы бороться. Так как бег был очень быстрый, мы начали первые 400 метров 57 секунд. И э, не только там лидер, то есть кто лидировал за бегу, начал 57, а мы все 8 человек, у нас было 57 вот, с маленькими. То есть все выбежали там начало из 58 секунд первые 400. То есть это очень быстрый бег на очень высокий результат. И чтобы показать высокий результат, ну, должен быть идеальный бег, ровно, никто не должен толкаться, то есть тогда можно хорошо пробежать. Или надо быть на две головы сильнее соперниц, чтобы и толкаться, и выигрывать. А, поэтому ну, я была готова, ну, я была готова результат там, ну, 1,58. Нет, быстрее потому что за счет того что у меня в этом были э, определенные проблемы я не успела подготовиться и выйти на свою самую лучшую форму которой нужно ну, то есть чтобы бороться с, со всеми ну конечно хотелось финал но за счет определенных проблем я не смогла подготовиться хорошо и еще тол толка дня на дорожке способствовала тому что я не смогла So, yeah. Іван, ти тоді говорив, що вже прибігло, коли там сильний поштовх до 10 метрів. Можеш сказати, все-таки учасник трьох Олімпійських ігор маєш величезний досвід. Що це означало там? В першу чергу я хочу привітати наталку з успіхом, тому що для кожного спортсмена тільки попасти на Олімпійські ігри, це є досить високі досягнення і високий успіх. Дійсно, знаєте, на 800 метрів. Напевно, півфінал, фінальний забіг це ніж фінальний забіг, тому що тільки, я кажу, з півфіналу попасти там дуже жорсткий відбір, тільки перше двоє двоє по часу. І це досить складно. Дійсно, коли біжиш по дистанції, любе касання суперника, ну, мамоліше, коли ти біжиш на, я кажу, на всі швидкості, воно відіграє велику роль. Колись в мене був в Мюнхені, вийшов мені був е, репортер е, е, на дорожку, коли я од нього спотикнувся, мені вдалося попасти в фінал знаєте. І Так само тут ми бачимо в дійсності дуже жорстка боротьба, тому що суперники майже всі кажуть, е, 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 готові, на, готові на одинаковий результат. І, і кажуть, е, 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 Ті проблеми, які ми знаємо коли, як ми вам вже сказала, дійсно не дали повністю спокійно, також це відіграє велику роль, щоб ми могли підготуватися. Але знаєте, радує те, що дійсно, це, є, це вже є Другі Олімпійські ігри. І ми надіємося на те, що будуть і треті Олімпійські ігри, і вона зможе досягти того бажаного результату, який вона перед собою ставить. Валерій ви голова обласної федерації легкої атлетики, яка. Знову представлено було на Олімпійських іграх. Які у вас емоції, відчуття. Дякую, Жаворі. Я думаю, що не тільки знову буде наше, місто, наше місто Чернівців, але наша Чернецька область. Я впевнений, що буде завжди представлена на Олімпійських іграх, якщо ми будемо, якщо чесно, допомагати спорту, допомагати спортсменам і якось популяризувати цей спорт, тому що ми сьогодні говорили про майданчики. Якщо чесно, я думаю, що це буде великий прорив в Україні для міста, Чербівців і області. І я впевнений в тому, що ми досягнемо гарних результатів в нашій роботі, з такими спортсменами, як Наталка, і з такими особистими в спорті, які матешка, я думаю, що нам сам похилив. У вас цього року ювілей, 2006 року ви з Наталкою. Підтримуйте, так? Да? Ми з Наталкою. ні. — Це Партнери. Я, я, я тільки що ми перше спілкувалися там, як кажуть, за кулісами, і я кажу, Талка, скільки може десь там підтримуємо друг друга чи одне одного. Вона каже, я кажу, 10 років, вона каже, ні, вона 12. я дуже 12 років, я дуже... Пам'ятаю, той день, це було ну, гора Церцена, Григорій Привод, така дівочка, худенька, сутненька. Каже, Валерій Матарі, що це майбутній чемпіонка Європі, Я ну, я не знаю, може. Так, ти кажеш, що ти так, так і, і це не язрак, це ти Григорій разом з Наталкою. Я, в принципі, десь там з боку трошки допомагав. І я рад, що тоді візьмулася з Наталкою, і зараз має чудову людину, чудову жінку. Найбільшу, гарну жінку і таку дуже приємну спортсменку, яку ми зараз ми, ми маємо як в Україні, так і в Чениці. Григорій, це тобі треба подякувати і Наталі, Тому що ви ти побачили у ній майбутнього чемпіона Європи, а вона побачила себе в цьому спорті. Це дуже приємно. І побільше таких було людей, які е, розуміє, ми сведемо себе ну, по-різному і думаю, що це правильно. А коли фахівці займаються своїм справою, то воно виходить добре. Правильно, справедливо і чесно. Запитання до вас, трьох, ну, як представників спортивного клубу Гешко і, і спортсменка спортивного клубу Гешко. Попереду новий олімпійський цикл і на столі лежать нові контракти на наступний олімпійський цикл. Я так розумію, що ви маєте намір продовжити на Олімпійський цикл співпрацю. Тому, надо надо і доверили приговорити, тому ну, що в нас трошки за ті часи змінилися. Ми готові підписувати новий контракт, підтримувати спорт. Я сподіваюся, що не тільки ми з Іваном, е з нашим клубом ГРШ будемо підтримувати. Я надіюся, впевнений, будемо просити міську раду, депутатів міської ради, що, ну, можливо ще один контракт під, ну, підписали більший. В смислі більший не тільки з Наталкою, а з багатьма спортсменами, які хочуть працювати поблизу і заробляти для України і для себе кізнесі. Так, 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 чотир так, так, нас, так і Ви чотири річні. Так, і Наталка. Но у нас був це, це вже третій, так? Третій, так. <от> Ми постійні, на жаль. <prison> <smock soul> <пир> <сос ejemplo> Як каже моя жінка, сьогодні каже, Ну, Ми ж 30 років живемо, скільки можна. Куда? Разом. Так що тут, Наталя, я думаю, Це Третій, так? Да? Да, Третій контракт. Ні, заглянути четвертий, тому що шостий, потім восьмий, потім дванадцятий, четвертий контракт. Четвертий контракт. У двох езвентарах, так, і так. мне что-то очень надо, помощь. То есть, когда все хорошо, Валерия Николаевича нет. То есть, даже как будто, ну, ну когда-то, ну, я не знаю, как это происходит, какая-то сила. Потому что, если мне нужна финансовая помощь, Валерий Николаевич сразу появляется. То есть, поддержка. То есть, сразу же. с обставлен. Ну, получается, наверное, я что да. Чуть-чуть помощь. Да. І Наталка, підписує, да. І, і, і я до Наталки хотів запитати, поки ти підписуєш, Наталка, як справа з сестричкою Настею, яка зазнала травми? Слава Богу, все хорошо. ми з мамою собрались всеми силами, которые смогли, смогли її відправити в Італію в реабілітаційний центр. Дуже тяжелое слово. смогли ее устроить там в центр с знакомыми всеми правдами и неправдами ну, так как там помогли знакомые мамы устроить ее в центр и вот она на протяжении уже пяти месяцев с ней работают там лучшие врачи Италии только потому что ну, поначалу так сложилась ситуация, ее взяли только на две недели, на 20 дней ее взяли, чтобы просто посмотреть, что она себе представляет, что она может, что она не может, потому что у них как бы такие правила, что если человек, ну, нет никаких надежд на то, что человек будет ходить, то они в принципе за это не берутся, потому что ну, нет смысла э, тратить время, если ну, не поднимется человек на ноги. Они взяли ее на две недели, они посмотрели, как Настя работает, какая у нее сила воли. И поначалу тренировка должна была быть в центре 45 минут. И она первую неделю работала 45 минут с реабилитологом. И она начала говорить, мне мало, я хочу еще. И реабилитолог с 45 минут добавил время на час 30. То есть час 30 они работали, потом 2 часа. Потом она говорила, что вы занимаетесь другими пациентами, а я буду делать здесь сама что-то. Но вы только дайте мне задание, я буду сама тренироваться. В итоге она работает на данный момент, уже прошло 5 месяцев, как она в центре реабилитации, хотя они имели право ее держать там только 20 дней, потом они на месяц-два, и сейчас вот она 5 месяцев в этом центре, и она работает... Идет в тренажерный зал в 9 утра, выходит с зала в 12.30, до часу она обедает, в час 30 она заходит обратно в зал и до 5 вечера. То есть она постоянно проводит время в тренажерном зале, то есть делает очень много упражнений, очень много всего. И все, все реабилитологи, все врачи, все над ней как бы колдуют, там... Ну, все э, работают и потому что они просто удивляются что человек так много может работать и так сильно хочет прям все делать и э, есть, делать кучу упражнений они просто в шоке с этого что такое вообще существует что так человек хочет э, настолько сильно работать поэтому они будут держать ее полгода там ну, по всем правилам они имеют право держать человека в этом центре только полгода. Поэтому они ее поддержат полгода и потом будут, она будет ездить к ним каждый день на тренировки и через месяц они опять ее возьмут на полгода. То есть настолько они заинтересованы в этом и вот она за эти пять месяцев, которые она находится в этом центре, она очень много продвинулась вперед. То есть она начала ходить с ходунком, но она так ходила уже достаточно давно, но неправильно ходила. И, потому что у нас в Украине нет таких хороших реабилитологов. У нас был хороший реабилитолог, он ходил к нам домой, но на дому не те условия, которые есть в специальных центрах. И там она за эти пять месяцев, она учится вот правильно ходить, правильно делать упражнения и работать над теми На той грубій мишці, яка у неї не включаються, і за п'ять місяців очень більшої шага на вперед діло. Тобто зараз все відвічно ти була на попередньому дісті, де в у тому числі спортивнику Гешка працює над тим, щоб з друзями депутатами над покращенням матеріально-технічної бази і в тому числі над тим на де йде робота над можливим ну лобіювання, може сказати в доброму сенсі слова вирішення житлових проблем. в том числе в Черницях. Может быть, здесь есть ли там Мария, актуально, чтобы жить в Черницах и тренироваться на современном стадионе Буковина? Ну, На самом деле это у меня мечта, чтобы ну, действительно я, ну, как спортсмен, не знаю, я всегда хотела с самого детства, чтобы у нас в Украине развивался спорт так, как в мире, как в Европе. И мне хотелось всегда, чтобы в нашей стране было куча стадионов. И ходить, просто без проблем тренироваться, бегать по дорожке. Ну, у нас всегда была в Украине эта проблема большая, не было стадионов, не было дорожки. И такое, что там было очень мало стадионов, и чемпионаты Украины даже проводились там, на, определенно на одном стадионе, потому что там, он один стадион был там, во всей Украине, да, в Киеве один, там, и, наверное, наверное, все. Сейчас вот, на протяжении четырех лет, как пришел, стал президентом Федерации Федерации Украины Игорь Водзел, он Игорь Евгеньевич Водзел, он, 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 он за четыре года у нас появилось в Украине очень много стадионов, очень и появляется дальше, то есть у нас ездит тренироваться, ездит проводить чемпионаты Украина и это радует, просто радует. Многие говорят, что руководство плохое, не знаю, не знаю, почему они видят, что, ну, то есть, некоторые спортсмены даже говорят, что наше руководство сейчас, на данный момент, руководство легкой атлетики, плохое. Почему? Почему, если строятся стадионы, почему оно плохое, я не понимаю. Это же главное в стране, чтобы строили стадионы, спортивные комплексы, э, тренажерные залы, там, манежи. Сейчас чем дальше, тем больше манежи, тем дальше, тем больше стадионов. Это меня радует. И то что ты приезжаешь в любой город Украины и есть стадионы там сейчас куча сборов ну очень много сборов где делается и там тот же Ильичевск, Черноморск сейчас он то есть там прекрасные стадионы и не один стадион в городе а их очень много при школах и сейчас вот да в Черновцах сказали что будут делать спортивные комплексы спортивные майданчики там стадионы мне поначалу ну, не верилось, но как уже сказал, что это точно будет. Это просто, это, ну, это просто какое-то сумасшествие. пока что мне не верится, как будто это неправда какая-то. Но действительно, это мечта, чтобы я приехала в Черновцы и тренировалась на стадионе, потому что в 2006 году у нас был сбор здесь, в Черновцах и мы тренировались, мы готовились к чемпионату мира, я еще к, к юниорскому чемпионату мира готовилась и ну, дорожка не самая лучшая, конечно, и хотелось бы тренироваться ну, на хорошем, на хорошем стадионе, на хорошем покрытии, потому что чтобы не было травм никаких и то, что ну, мне уже озвучили, что это будет, я просто ну пока конечно. Ну, это круто. И жить дома, а не в отеле, да? Ну да, да, да. Почему <соц chủ> не можно в <соц> я, <соц> не жить в отеле? я тебе говорю. Действительно. Бубл живет, ничего ему не скучает. Я приезжаю сюда в гостиницу, как к себе домой. У меня уже... блин, короче, Я приезжаю, можно я поживу? Да, да, Наташа, конечно. То есть это уже мой дом. Я... Є запитання у колег, бо я забагато говорю. Та ні, так наче. Це нормально? Дякую, можна фото якісь зробити декілька?